Олеся Михайловна Храповицкая. Современные бисфосфонаты для коррекции резорбции костей. Добрый день, уважаемые коллеги. Белмедпрепараты очень давно сотрудничает с белорусской медициной, как и с российской, и с другими партнерами нашего завода. Мы стараемся поддерживать в любых условиях достаточное количество лекарственных средств по дозировкам и по молекулам, которые непосредственно внесены в наши с вами протоколы лечения пациентов, в наши с вами рекомендации по лечению пациентов. Стараемся обеспечивать достаточное количество как на системе фармации, так и в аптечных сетях. Что касается современных бисфосфонатов, эта тема поднялась у нас впервые в 2014 году, ибо статистики по, на самом деле, остеопорозу у нас не было достаточно длительное время. Диагностика остеопороза в Республике Беларусь в основном до определенного момента велась достаточно пространно. Почему? Потому что, как правило, первые ее регистрировали травматологи, первые ее регистрировали врачи общей практики либо терапевты. Каким образом? Многие жаловались, что-то мне вся одежда стала великовата. То ли я уменьшилась в размере, то ли что. Меньше всего отправлялись такие пациентки, как правило, милые дамы на осмотре за своим ростом больше всего. Меньше всего отправлялись к гинекологу. Чаще всего они искали пути подхода к эндокринологу. И тут возникала ситуация со сбора анамнеза. Уважаемая красавица-пациентка, и не важно, что вам далеко за 60, скажите, пожалуйста, как часто вы ломаете руки-ноги? И когда ставился вопрос относительно то, что переломов-то ежегодно, да, а то и пару раз в году, тут и начиналась прицельная диагностика. Учитывая то, что у нас с вами лабораторный корпус стал развиваться после эдак 2010 года, а инструментальное оборудование, я имею в виду, в общем-то, денситометрическое оборудование, кроме ультразвукового, и того позже, соответственно, у нас с вами статистика появилась году к 15-17. Вот тут и стал вопрос, чем же обеспечивать лечение данной группе пациентов. Мужское население, как правило, обращалось чаще всего к травматологу. И тут возникал вопрос, почему мы ломаем все и сразу? К сожалению, к педиатрическому корпусу в данный момент наш взор пока не обращался, ибо в мировой практике бисфосфонаты крайне редко и офф-лейбл используются для лечения патологии, связанной с, в принципе, системами раннего остеопороза, крайне редко. На сегодняшний день фармаконадзором белмедпрепаратов зарегистрировано 2 или 3 случая вообще применения препаратов залидроновой и алидроновой кислоты для коррекции этих процессов. Но, тем не менее, педиатрический корпус, который занимается этими пациентами, на самом деле гениален. И им удается титровать вполне взрослые дозировки на минимальном информационном поле в мировой практике применения бисфосфонатов для пациентов, кому действительно необходима эта помощь. Что касается остеопороза, на самом деле это считался всегда диагноз комфорта. Но мы с вами понимаем, что есть определенные обменные процессы в организме человека, которым необходима коррекция вовремя. Это самое главное – вовремя, еще до развития серьезной патологии. Глобальной целью лечения остеопороза, в принципе, во-первых, улучшение, поэтому я сказала диагноз комфорта, да, улучшение качества жизни пациентов. Почему? Потому что при крайних формах остеопороза пациент жалуется на болевой синдром. Всего и сразу, болит все. Невозможно пациента постоянно кормить НПВП, наркотическими обезболивающими. Невозможно, не решая основную проблему. Поэтому вот тут вот и возникает ситуация нырнуть в задачу сразу. Всем коллегиатам, травматологами, гинекологами, врачами общей практики, эндокринологами. И рассмотреть пациента как тот алмаз неграненый со всех сторон.
Что касается статистики, мы до сих пор с вами пользуемся российской статистикой. Да, там выборка побольше, но тем не менее и применение бисфосфонатов несколько дольше, лет на 5 точно. Как правило, на 5 женщин одна имеет диагноз либо остеопению, то есть самый дебют, либо остеопороз. Большая популяция пациенток после 65 имеет все признаки, кроме диагноза в карточке. Что касается самого проблемного момента, открою маленький секрет. В 2017 году официально в Республике Беларусь первой и единственной пациентке был выставлен постменопаузальный остеопороз с бесплатной выпиской препарата Белкласта, то есть препарата залидроновой кислоты в 5 миллиграммах. Первое. Сейчас этих пациенток больше, по этому поводу вот тут вот в отношении остеопороза, в принципе, как проблема национальная, мы только-только начинаем свой путь. И тут главное ничего не пропустить. Мужское население, как правило, крайне редко обращается с такими вопросами. Но мужчина, выходя на пенсию, начинает очень резко строить все сразу. Дом, дачу, забор, все что угодно. Начинает все сразу себе ломать. И задается вопрос. Я не девочка, у меня постменопаузального остеопороза не бывает. Но почему-то мои кости стали слабые. И тут две проблемы. Либо нарушение метаболизма мягкой ткани, то бишь мышечной системы, либо нарушение метаболизма кости. У нас очень мало мужчин в принципе своем выставляется остеопороз, ибо диагностика до них не доходит. Точнее, они до диагностики. Как правило, только если кто-нибудь за ручку добрый Гудвин привезет. Жена называется. Когда она просто устанет от жалоб, все болит и ничего не могу. Ты же мужчина. Что касается основных проблем, на самом деле перелом луча – это уже из анамнеза первый момент, а не остеопороз ли это, или хотя бы не остеопения, чтобы коррекцию начать раньше. Вертебральный перелом – это сложные пациенты. Во-первых, это сам непосредственно перелом, это пролежни. Это очень сложный и дорогостоящий уход, как в травматологическом стационаре, так и в домашних условиях. Учитывая то, что у нас сейчас огромное многообразие инструментов для ухода за пациентом дома, но все же эти моменты остаются такими, как и были. Перелом бедра, во-первых, это долгое обездвиживание. Во-вторых, регенерация у пациентов постарше практически внизу, и зарастает все это долго. И нет возможности продолжать правильную терапию. А вот смертность от осложнений, связанных с остеопорозом, у нас стала выставляться эдак с 2018 года. И у нас с вами уже имеется статистика. Ежегодно 30 случаев. Реально. В диагнозе смерть от осложнений остеопороза. Понятно, что это коморбидные пациенты, понятно, что это пациенты 25 врачей одновременно. Но, тем не менее, факт есть факт. Диагностика остеопороза у нас сейчас весьма несложная. Почему? Потому что мы с вами оснащены всеми сразу инструментами. От рентгенографии, а раньше остеопороз выставлял рентгенолог, когда ставит на стандартную флюорографию, а нижних ребер они там есть, но он не видит. И начинается: граждане, товарищи, обращайтесь по назначению. Куда? К эндокринологу. У меня с сахаром все в порядке. А что, почему тут сахар, да? И начинается вот эта вот свистопляска. Пациент доходит все-таки и начинает лечиться. Он резко полюбит творожок. Он резко полюбит 40 минут ходить до самого дальнего магазина, если хочет жить, не в костылях. Он научится смотреть за своим здоровьем, если хочет жить, опять же. Но это святая воля самого пациента. Что касается ультразвуковой денситометрии, у нас бывают пушистенькие пациенты, и очень сложно через большую массу мягких тканей пробиться вообще до того момента, где выставить диагноз. Но такой маленький момент. Уважаемые коллеги, при ультразвуковой диагностике выставляемый остеопороз или хотя бы остеопения, это уже 45% потери массы кости. Это уже очень серьезно. По этому поводу самый идеальный способ – это рентгеновский вариант денситометрии или изотопный способ диагностики, который у нас крайне редко из-за его стоимости. Что касается видов, мировая практика вообще исчисляет себя в 4 видах остеопороза. Мы, как правило, градируем по 2.
Первый вариант – это постклимактерический остеопороз, связанный с естественными процессами в организме женщины, либо еще одна сложная группа пациентов – это милые дамы, кому слишком рано удалены придатки в районе 25-35 лет. Вот эти женщины, к сожалению, с остеопорозом начинают знакомиться в 40. Им далеко не 60, они трудятся, но, тем не менее, почему-то ломают себе все здесь сразу. К сожалению, так. Следующая задачка вот именно из вот этих моментов первичного своего рода остеопороза – это наше с вами медицинское прошлое. Это лечение пациентов кортикостероидами, незащищенными. Вот такова жизнь. И сейчас этим милым леди и этим мужчинам 35-40 лет. А остеопороз считается, это заболевание старичков, да? Либо детей с определенными генетическими нарушениями. Вот как-то так. То есть тут у нас слом стереотипа идет сразу. Что касается мировой практики, у них вторичный остеопороз делится по заболеваниям. Эндокринные заболевания, метаболические заболевания и третья группа заболевания – хронические гепатиты. У нас же вторичный остеопороз связан просто с дополнительными заболеваниями, которые имеются уже в хроническом порядке у пациентов. Сложно доказать пациенту, что у него остеопороз, потому что он не болит, кроме развития болевого синдрома сразу уже при тяжелых формах. Когда еще пациенты могут столкнуться с остеопорозом? Уважаемые коллеги, у нас с вами великолепно работает трансплантология. Чаще всего этих пациентов на наших биомедовских препаратов, скажем так, ведут, например, А2 граф-програф. Это препараты, которые по сути, отторжения органов и тканей. Так вот, при нарушении применения данных препаратов и возникает остеопороз лекарственно обусловленный. К сожалению, у нас сейчас он в градацию в общую не входит, но тем не менее есть. И этим пациентам, да, у нас совершенно спокойно назначается 5 мг золидроновой кислоты ежегодно в обязательном порядке. Почему? Потому что вот здесь у этих пациентов болевой синдром развивается быстрее, острее и ярче. Что касается выборки нашей белорусской медицины. 3 поколения бисфосфонатов. К первому поколению мы не обращались совершенно. Почему? Потому что чаще всего эти продукты весьма токсичные. Из второго поколения нас заинтересовал алендронат. На нашем рынке был Фосамакс, оригинальный препарат, и мы очень благодарны заводу Мерк за, в общем-то, помощь в передаче технологии освоения по полному циклу. Раз. Во-вторых, помендронат в мировой практике не так часто применим. А вот третий представитель второго поколения, он вообще редкая птица у нас. Почему? Потому что чаще применяется у пациентов, как правило, африканского региона. То есть есть и такие вот маленькие моменты. В третьем поколении нас заинтересовал прежде всего золидронат. Почему? Потому что наши господа онкологи сказали, нам тоже надо. Ибо противоонкологическим препаратом является золидроновая кислота в 4 мг. Поэтому, совместив приятное с полезным, естественно, выборка легла на золидроновую кислоту. В стране имелся препарат на тот момент оригинальный, потому что это программа импортзамещения, Акласта. И мы, честно говоря, очень благодарны автору Акласта для того, чтобы они нам, в общем-то, на самом деле очень сильно помогли в запуску, в самостоятельном выпуске золидроновой кислоты, синтезе в качестве субстанции тоже на биомедпрепараты. Что касается палитры. Итак, палитра алендроновая кислота 70 мг. Наука знает алендроновую кислоту в нескольких позициях. Алендроновая в 10, 40 и 70. Как показала практика, мировая практика, не наша белорусская, 40 и 70 мг алендроновой кислоты работают с той же эффективностью, но 70 мг одна в неделю. Учитывая комфорт пациента, 1 таблетка в неделю комфортнее через каждые 3 дня. Поэтому выпускаем алендроновую кислоту в 70 мг. Что касается сравнительного состава. Перед вами оригинатор, Мерк, Фосамакс и алендроновая кислота биомедпрепараты. Полный аналог, первый дженерик.
Биэквивалентные инвиво проходили как раз-таки в одном из ведущих лечучреждений, которое у нас ведет, как правило, клинические испытания, 4-я клиническая больница. Результаты мы очень довольны, мы очень благодарны за сотрудничество. Что касается основных полученных данных, они перед вами. Две гипотезы, как всегда, выставлялось, то есть биэквивалентность и скорость абсорбции. Признано эквивалентным полностью алендроновая кислота, белмедпрепараты, мы просто не стали путаться с брендированным названием, сразу вот по МНН, да? И оригинальный препарат Фосамакс. Показания немножко узковаты, но это самые модные показания в европейской практике. Лечение остеопороза у женщин в постменопаузальном синдроме и, от чуда, профилактика развития переломов, в том числе переломов бедра и компрессионных переломов позвоночника, без половой квалификации. Вот в эту категорию влетают милые дамы, которые всю жизнь занимались серьезным спортом или физической деятельностью, и мужчины, которые, в общем-то, вели весьма активный образ жизни. Любили курить и немножечко радовать себя по выходным. Вот эти ребята имеют достаточно длительный путь и скоростной метаболизм, и, соответственно, тут у них вот эта вот патология метаболического порядка костей, тканей, мягких тканей, эндокринных заболеваний, тут вот она развивается гораздо быстрее, чем у пациентов, которые вроде как здоровый образ жизни ведут. Что касается залидроновой кислоты, самая исследованная молекула в мире, потому что прежде всего на нее обращали внимание гинекологи, эндокринологи и онкологи. У онкологов, как правило, инструментов немножко побольше, соответственно, выборка интереснее. В этом плане, совмещая приятное с полезным, великолепная доказательная база и великолепные испытания. В основном испытания европейская хохрановская база вела на тему комфортности и длительности лечения. Как правило, длительность лечения залендроновыми кислотами в 5 мг, это 1 инфузия в год, комфортненько, да? Заключается от 3-5 лет, потом диагностика. Но есть случаи, в принципе, у нас в Республике Беларусь, когда курс лечения назначался длительнее, но уже по индивидуальным показаниям. Перед вами суммарная часть, мы по этим позициям никогда в жизни не будем рассматривать, в принципе, ни один препарат, но тем не менее. Изучение риска повторных переломов в мониторинге 10 лет. У нас за 10 лет пациент куда-нибудь уедет далеко, мы его не найдем. Следующая позиция. Исследование с точки зрения оценки дополнительных факторов риска. То есть факторы риска там мониторятся у каждого пациента достаточно часто, при каждом посещении врача. Или оценка эффективности ежегодной инфузии. То есть денситометрия там не один раз в год перед назначением, а по меньшей мере каждый квартал. Что касается показаний. Вот тут в показаниях есть маленький секретик. Кроме лечения остеопороза в постменопаузальном периоде и лечения, связанного с долгосрочной глюкокортикоидной терапией, есть здесь еще лечение болезни Педжета. Пациентов на данный момент у нас 780 с болезнью Педжета. Это весьма разновозрастная, скажем так, палитра пациентов от 14 до 48 лет. Но, тем не менее, эти пациенты есть, им нужна помощь, и залендроновая кислота в 5 мг у них идет не ежегодной инфузии, а несколько чаще. Поэтому препарат пришелся ко двору и для лечения редких патологий. Что касается деликатности назначения вообще залендроновых кислот. На уровне домашней химии, школьной химии мы с вами понимаем два момента. Залендроновая, ключевая фраза, кислота, которая капается в кровь, соответственно, должна вызвать хоть какую-то реакцию. Так вот, при ошибках введения, то есть слишком быстро прокапали, получается ситуация, как будто пациент простыл. Он очень хочет ибупрофенчика, у него болит все и ломает, но это только адаптационный период. Любая литература европейского порядка говорит, что это нормальный триггер влияния препарата на организм пациента. У нас эта позиция входит как в сопутствующие реакции. Фармаконадзор много этого дела, в общем-то, принимает, но потом через пару дней созванивается с пациентом: да ладно, все прошло, я уже не в претензиях.
Вот таким образом. Слава богу, пациенты хотя бы звонят на завод. И мы с вами имеем большую базу фармакологическую для того, чтобы проследить и наши препараты, и индивидуальные их реакции на наши популяции населения. Что касается важных моментов. Хорошо, пациентка сломала себе что-нибудь. В первую очередь препарат нельзя сразу сходу назначать. Необходимо обеспечить заживление, но это недели 2. Только после этого рассматривается вопрос о введении препарата. Но опять же, такую пациентку мы будем наблюдать достаточно длительно, от 3 до 5 лет. Опять же, попутное назначение препаратов кальция и контроль витамина D. Почему? Потому что остеопороз – это прежде всего алмаз. Мало назначить основную терапию. Нужно отрегулировать и диету, и особые условия, то есть витамин D, кальций и уже основной препарат. Кто бы он ни был, алендроновая кислота, ибандроновая, залендроновая, но тем не менее пациент требует всегда внимания многогранного. Что касается противопоказаний, пишем, детский подростковый возраст является противопоказанием. Да потому что мы не смотрели в клиническом варианте, сколько будет каких проблем. В мировой практике есть применение, а вот у нас эти моменты не совсем описаны. Что касается алендроновой кислоты и белкласты, это 2 инструмента, которые могут помочь в правильном системном лечении пациентов с остеопорозом. Доступность имеет место быть. В формуляре есть, в протоколах лечения есть, как у пациентов с ревматологическими заболеваниями, так и в эндокринологическом протоколе. Поэтому, если будет у кого-то еще идеи по поводу развития палитры лекарственных средств, медпрепараты, пишите нам, пожалуйста. Нам будет, во-первых, интересно, во-вторых, нашей системе обеспечения интересно поискать что-то новое на различных рынках, хоть на Луне. И, естественно, нашему управлению инновационного развития будет очень интересно разработать что-то интересное, новое и современное. Спасибо.